выиграем всю битву. И погоним эту захватчицу до самого Ульяновска. И мы это сделаем с тобой. Мама сказала звонить, значит, будем звонить. Алло. Мороженое, пап. Купить меня хочешь? А что, я же исправился. Я сегодня в душе не пил. Телевизор не переключал. Борща у нас сегодня не было. И ноги на тебя не закидывал.